работе Kia Rio, 18 год, пробег 110 тысяч, мотор 1.4, КАП-мотор. Жалобы клиента: есть посторонний стук при нагретом двигателе. На данных моторах установлены гидрокомпенсаторы, будем их менять. Гидрокомпенсаторы будем устанавливать от немецких автомобилей, от ВАГа, так как корейцы по качеству намного уступают. Все, приступаем к работе. Всего лишь надо было немецкий гидрочек корейскому автомобилю